Еще раз добрый день. Давайте начинать. Сегодня у нас переход на новый этап, потому что в прошлый раз мы говорили, даже в прошлые разы, мы больше говорили о различных психологических преградах, которые мешают перейти в поле английского языка, переключиться на английский язык, говорить на другом языке, не на родном. Но сколько себя не убеждает, ждай, что ты можешь говорить по-английски, если ты хотя бы немножко этого английского не знаешь, все методы убеждения вряд ли тебе помогут. Иначе, я думаю, мы бы спокойно обходились каким-то марафоном желаний и без усилий уже могли бы говорить на иностранном языке. Но, увы, тут, как в анекдоте, все-таки надо купить хотя бы один билет лотереи, как говорится. То есть выучить немножко знаний из самого английского. Okay, so let's just do some warm up for a start. Yeah, for a start. If you guys were captains of pirate ships, what would be the names of your ships? So, if you were captains of pirate ships, what would be the names of your ships? So, Anzor, what about you? I don't know. I have never thought about being a pirate. So, okay, Artyom Gubanov. Maybe Victory. Victory, yeah. Great name for a pirate ship. Or Glory. Sorry, could you repeat? Glory. Ah, Glory, Victoria Glory, wonderful. Just marvelous, marvelous names. So, then, Adam Tasuev. Do you have any ideas? What would be the name of your pirate ship if you had one? Okay, Victoria, what about you? What would you call your pirate ship if you had one? Adam, you can write it, you can type it in the chat if you have problems with your mic. Okay, so Irina, maybe you can tell us. If you were the captain of a pirate ship, what would be the name of your ship? Oh, it's maybe Hope. Hope, oh, very optimistic name for a pirate ship, yeah. I quite agree. Very good idea. Alexei, what about you? Any versions of a pirate ship name? Бы вы свой пиратский корабль назвали, если бы он у вас был? Hello. Hello. Yeah, Victoria, are you with us? I hear me. Yes, yes, I do. Quite well. Excellent. So, do you have any ideas about the name of a pirate ship? My name is Victoria, so I want to call it Victoria. Victoria, that would be marvelous. Great idea. Well, thank you. Any other ideas about the ship's name? Maybe somebody would like to share. I have one more task for you. Okay. So, another question of our warm-up is, what show on Netflix did you binge watch embarrassingly fast? So, in the first place, do you know what binge watching is? Have you ever heard it? Mm-hmm.
Personally, okay. I haven't. Mm-hmm. So yeah, let's just try to get an idea of what it is. First of all, if you don't even know the word binge, like binge watch, you all know the word watch, I'm sure. 100% sure you all know watch. Yes. What does watch mean? Yeah. So you can read it like, what show on Netflix did you watch embarrassingly fast? Or what show on Netflix did you watch fast? So if you do not know some words, you can just skip them. То есть, если вы какие-то слова не знаете, в принципе, можно их просто игнорировать, и часто можно обойтись без них. So, binge watching means смотреть запоем. То есть, вот когда вы не можете оторваться, там, не идете спать, опаздываете mm-hmm. там на работу, учебу, вот нон-стопом смотрите, просто не можете прекратить смотреть. Это и есть особый вид просмотра, особенно это свойственно для сериалов, потому что фильмы все-таки они короткие по сравнению с сериалами. И это называется binge watching. So, as for me, if you ask me, it was not a Netflix TV show, it was, I think, actually, I finished watching it at premiere, and so the last TV show I binge watched embarrassingly fast was Mediator, our Russian TV show. And what about you? And what does embarrassingly fast mean? Mm-hmm. It means it's too fast or what? Очень-очень настолько быстро, что даже как-то неудобно в этом признаваться. Embarrassing – это вообще yes. такое ставящее в неловкое положение. То есть настолько быстро, что как-то вам даже неудобно рассказывать об этом. Ну, например, взяли и там за день посмотрели там два сезона. Кто-то скажет, ничего себе, ты что, вообще никуда не ходил, там никаких дел не делал. It was a paper house. Ah, paper house. By the way, do you recommend it? Is it interesting? Yes, of course. Ah, it is a really interesting film. Is it scary? Zero. Is it scary or not? Not. Okay. It isn't scary. Oh, great. Thank you for your recommendation then. Maxim Burkatsky, how about you? Have you watched any TV show on Netflix or elsewhere recently? Максим, are you with us? Okay, Александр Драгомиров, tell us about the show you watched embarrassingly fast. Hello. I don't remember when I'm watching films last time. And what do you watch usually? Videos on YouTube, maybe. YouTube, maybe documentaries. Yeah. Probably. Mm-hmm. Okay. Anyone else who would like to share his or her favorite TV show? Sorry, but I can't answer this question either because I don't watch TV shows at all. I see. Yes. Some people don't watch any TV shows. I know it. Yeah. So, Оля Торопова, how about you? Have you watched any TV show recently? And what TV show was it? And the last time I enjoyed watching for a long time film Elimination. Elimination? Liquidation. Maybe Liquidation, I think. So the Russian TV show, yes? Yes, very atmospheric film. So do you recommend it? Is it worth watching? Yes. It's very, very characteristic heroes. Великая Отечественная война. Ну, здорово. То есть, Great national war, we can say. Great, yes. The way we call it, just let me explain.
Вот Великая Отечественная война, если мы хотим дословно, Great National War, Great National War. But the thing is that this is a Great National War only for us, post-Soviet people. So we call it the Great National War. The whole world calls it the Second World War. They all know this name, the Second World War. They wouldn't probably understand if you say the Great National War. Mm-hmm. Вас, возможно, не поймут, если вы попытаетесь по-английски сказать Великая mm-hmm. Отечественная война, потому что это она для нас отечественная, а для всего мира, ну, это просто была мировая. Mm-hmm. То есть, видите, это не только язык, это еще и точки зрения, и история, и культура, тут очень много всего. Okay, so let's get down to business. That was just for fun. Yeah, let's just discuss the homework we agreed to do last time. So tell me, who honestly did something for his or her English like regularly, systematically? Because that was my idea. I was. Uh-huh. So Anzor, tell us, please. Mm-hmm. So I was writing that I was writing down the words. Mm-hmm. I was separating them into mm-hmm. based on their meanings. So mm-hmm. words mm-hmm. Which means, mm-hmm. for example, feelings. I wrote them down in one column. And the words which means, for example, related to money, I wrote them down into another column. And wow. Also I wrote the synonyms of these words and mm-hmm. of course the translation. Wow, that's cool. So let me just explain for everybody to understand. То есть слова, которые касались разных тем, были написаны разными цветами. Там, слова, которые касались чувств, они были одного цвета, которые касались темы денег, записывались другим цветом. Yes, не совсем так. Не совсем так? Давайте, я, по-моему, неправильно сказала. Может то быть. Есть я разбил их на столбцы, uh-huh, на колонки. Ага, columns. You broke them into yes. columns. I see. Yeah. Mm-hmm. And anyway, systematizing your vocabulary is a great idea because it helps you to recycle the vocabulary in your yes. head. And so it gets memorized much better. Yeah, I really like this. Also, so, at the end of each column, I wrote down some idioms. Related to the, wow. Yeah. For example, idioms mm-hmm. related to feelings, idioms related to personality, and so on. Mm-hmm. Mm-hmm. Great. Maybe you can remember at least one idiom. Yes. Armchair person. Mm-hmm. So it's, and me. Mm-hmm. It means. No, not armchair, but armchair critic. Armchair critic. Yes, it's a person who always criticizes everything, but he doesn't do anything to mm-hmm. improve the situation. No practical experience. Yes. Yeah, also, I remember the idiom. People person. A people person. Yeah, it's a very nice and very useful idiom. So people person means a communicable person. То есть такой общительный человек. A people person. Like you can say, I'm not really a people person. I'm rather introverted, for example. Wow. Thank you so much. Thank you so much for sharing your experience. That's great. Victoria, I saw you wanted to say something, to share your yes. thoughts as well. Please do. When I learn new words, I learn their synonyms.
And also I learned different meanings of words, idioms. I like listen to foreign music, and usually I write not understanding words in my sorry guys, I lost my connection with the internet. In my copy book, and the future I learn it. Great. So does it help you to put the words in a copy book? Is it useful for you? Yes, it is very useful. I can I usually learn or remember. I usually remember the words. По песне. After song. Yes. I usually remember the words from the songs. You know what? Actually, a colleague of mine organizes a speaking club where she dedicates every session of this club to some song. So they just discuss the text of some song. So if you like, I can give you a link to this club. An online club. It is interesting. So I think I will share the link to this club in the chat so that everybody could think of participating. You see associations with films, with TV shows, with music, with songs, they always work. They work miracles. So they are very productive. Yes, it is very productive. So yeah, it's great you found this for yourself, this niche, so you can go on learning new words. I try to watch TV shows, serials and films on foreign languages, but it is very difficult. Firstly, I watch it with subtitles. Yeah, of course. Yes. Yeah, of course you should start watching with subtitles, because if you don't understand anything, you can get frustrated. То есть если вы сразу начнете смотреть без подготовки какой-то сериал, а сериалы бывают разные, там особенно если это что-то типа Доктора Хауса такое пугающее, то вы просто расстроитесь, разочаруетесь и можете вообще даже как-то надолго отвратиться от английского. Не надо так. Это все равно, что прийти в спортзал и сразу пытаться поднимать штангу. Ну, так обычно никто не делает. Кто-то делает, у них потом могут даже проблемы со здоровьем быть. И я думаю, что спорт после этого их не вдохновляет точно. And also I like to develop auditory perception. Listening comprehension. Listening. Аудирование — это listening. Listening. How do you your listening skills? Usually I listen to music and listen different videos. I don't book it on it. I listen it. I listen to it. Yes. I listen to it. So, and how successful are you here? How well does it go? Much better. Much better. So, yeah, I can tell you one life hack about listening. So, the thing is, the trick is, the better you pronounce the English words itself, the better you understand. So the speech. So they are interconnected. Like if you speak poorly, if you speak in a very Russian way, then you wouldn't understand much of authentic English speech.
So, and if mm-hmm. you try to improve your pronunciation, and not just this, the pronunciation of single words, but the pronunciation of phrases, like you pronounce them mm-hmm. like one single unity, because I told you that our speech is a stream, то есть наша речь это поток, она линейная. Mm-hmm. Then you understand the pronunciation of other people better. Like, for example, if we say in speech, we don't pronounce the very clearly, the sound the. We say one of them, one of them. We don't say one of them specifically, один из них. And if you get this point, you will hear this one of them much better in songs and movies everywhere. Mm-hmm. So your pronunciation and your listening skills are interconnected. Mm-hmm. Mm-hmm. So here subtitles can be helpful, by the way. So if you first watch it with subtitles, then you watch the same episode without subtitles. Субтитры. То есть первый раз вы можете посмотреть видео, любое там эпизод, серия сериала, кусочек фильма с субтитрами, потом посмотреть уже без субтитров то же самое, потому что смысл вы уже все равно поняли, и стараться вот услышать то, что вы для этого прочитали. Посмотрев, конечно, ключевые слова, все не надо, иначе вы так будете читать словарь очень долго. Это вот хороший вариант. So, yes. Thank you. Yeah, thank you so much for your participation. So, who else would like to share his experience in English? I'd love to hear, because it can be useful for the rest of the group. So I think Alexander Dragomirov, you haven't shared your experience yet. Have you been doing anything for your English this week? Yes. Mm-hmm. Me and my friends who else want to improve English skills, we just start speaking on English, mm-hmm. and sometimes we have to tell some phrases, not mm-hmm. words, phrases in English that helps us to speak better, maybe. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, to practice your speaking. Yeah, to practice. And I start to watching films on English language mm-hmm. without subtitles. Do you find it difficult or is it okay with you? Medium, I think. Mm-hmm. So-so. Yeah. Because I try to watch films that I already seen. Ah, you already know what they are about. I see. Well, good idea. Very good idea. Thank you. You can also try text messaging each other in English, like in WhatsApp and Telegram. If you start typing in text messages in English, it can also help. Mm-hmm. Okay. Yes, I do it. No, wow. Congratulations. That's great. Так, скажите, пожалуйста, кто-нибудь третье задание пробовал делать к сегодняшнему дню? Вот с этими фразами, реакциями, которые мы в прошлый раз обсуждали. Oh, wow. Mm-hmm. I did it. So can you read it, please, to everyone? Yes. Here I have the dialogue between car mechanic, mm-hmm. His name Ben, and his customer Adam. Mm-hmm, mm-hmm. So Adam, he gave his car to Ben to fix it. Mm-hmm, mm-hmm. So and the dialogue starts when Adam comes in to take his car back. Mm-hmm, mm-hmm. And so the car is fixed. Mm-hmm. Not. No. No. Oh. No. So, Adam goes, "Hi Ben, how are things?"
then Ben goes, great, but I can't say the same about your car. Then Adam goes, why, what happened? Then Ben goes, you see, it has turned out that your car's motor has a bigger problem than I'd expected. It may take two days more. And Adam goes, oh no, not only this, you've promised me that it would be done by today. I've got a lot of things to do. I need my car now. And then Ben goes, it's a pity, but I won't be able to fix your car earlier. I'm sorry. And then Adam goes, really? And Ben, I'm doing my best, and I promise you that it will be all right after two more days. I always keep my words. And Adam goes, I see. Oh, wow. Very realistic, I would say, dialogue, and very true to life in some way. Thank you. Последняя фраза Адама, I see, но это сарказмом было там. Да. Потому что Бен обещал, что будет все готово, но не сдержал. И снова дал обещание. Ох уж эти механики. Не такие. Так. Any other dialogues with the phrases? Maybe you would like to share them as well, because that's interesting to listen. The phrases are useful, so this dialogue is a good way to memorize them. Виктория, у вас не было диалога? Мне показалось, вы говорили, что придумали. No, I didn't do it. I see it today. Ah, you saw the task today. I saw it today. Да, давайте все-таки договоримся, что вы постараетесь сделать, потому что я, конечно, не могу от вас этого требовать, но это ради вашего же блага. Потому что мы же вот сюда, ходим, тратим какое-то время, а смотрите, с английским это так не работает, что вот, я прихожу, преподаватель что-то мне рассказывает, может быть, я что-то делаю, может быть, иногда что-то не делаю, а потом в какой-то момент вот у меня снизойдет какой-то прорыв. Вот, надеюсь, никто из вас никогда так не думал, потому что, к сожалению, так не бывает. Вот английский – это точно как спорт. Ты пашешь, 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 и потом ты понимаешь, что ты куда-то продвинулся в каком-то этапе. Так, у нас еще тут есть неохваченные Денис и Петимат. So, Денис, hi, how are you? So, have you done anything for today? Anything that you regularly do? No, I didn't do homework. I'm first time listening. Nice. So you've joined for the first time. Okay, so get to know our class, so feel comfortable. Petimat, what about you? Have you been doing anything for your English? Да, не забыла, я помню. So. So, have you been doing anything regularly, systematically for your English this week? What can you for your English to every day? First, engineering apps or educational programs. The help of such applications as Duolingo, Quizlet, expands the vocabulary. Improves pronunciation and spelling. Great. Yeah, applications are very helpful. I agree. Two at the movies and TV shows. What's your favorite series and shows in English with subtitles? First, we watch with subtitles about 2 times, then without subtitles. I think you should start with children's cartoons or fairy tales. Так, а я прошу прощения, что сейчас прочитали, я не очень поняла. Я думаю, что надо начинать с детских мультфильмов или же сказок. Это диалог был, правильно? Что? Или это был диалог, или это вот сейчас что было? Это... Я просто...
English Или... every day. English to every day. Ну, то есть это ваше мнение по поводу того, как надо учить английский? Yes, movies and shows. Ah, so that was your opinion on how we should... Yeah, I quite agree. Yes, mm-hmm. And have you tried watching cartoons or TV shows yourself? Yes. Uh-huh. Which ones, for example? Dictionary, словарь. Get your own personal notebook. Write down new words there. Вести свой личный блокнот и начать записывать на новую практику. Mm-hmm. А какие вы сериалы смотрели на английском? Мишарики. Они на английском? On English. They are English? Ah, they... Really? I thought they are Russian, no? They're English? They repeat the new words in transport or when you have free time. Повторять новые слова в транспорте или когда в свободное время. Yes, that's a very good strategy. I quite agree. A very working strategy. So, you are that doing... That was it. Mm-hmm. Thank you. You are doing quite nice. So, and Rashid Abdullayev, the last but not the least. Oh, yes, I'm here. Mm-hmm. So, what was the question again? So, we're discussing homework. So, we're discussing what everybody has done during the... Okay. Mm-hmm. I see. So, have you been doing anything? Uh-huh. Okay, yes. Actually, I did. I've done a couple of things. So first of all, I found some expressions in English. Also, I found a podcast on Spotify. Yes, I found some podcasts on Spotify who describes and tells about different expressions. I regularly watch videos on YouTube. That's all. Mm-hmm. Yeah, that's a great English package that you were doing. So I'm quite happy. Yeah, and I'm just think you can be quite safe in terms of English. So more opinions, more experiences. So who hasn't shared his or her experience in terms of English yet? Кто еще с нами не поделился? Кто хотел бы? Так, я всем, получается, кто желал высказаться, предоставила слово. На будущее. Я от вас жду работы не навстречу, потому что, как я уже сказала, во-первых, продвижение в английском, оно не снизойдет откуда-то свыше, над ним надо работать. Ну, я не хочу сейчас звучать пессимистично, просто это предполагает какие-то трудозатраты с вашей стороны. Это раз. И второй момент, что преподаватели любые, какие бы они ни были, они двигаются вам навстречу, но только с одной стороны. То есть, чтобы встретиться и достичь какого-то заметного результата, вы должны двигаться им навстречу. Потому что если двигаться будет только преподаватель, ну, сами понимаете, КБД этих занятий будет довольно низким. Вот, так, все. Я воспитательную часть на этом заканчиваю. Перехожу к сегодняшней теме. Сегодня мы говорим о языковом компоненте, который нужен для того, чтобы избегать и избавляться от языкового барьера. То есть, собственно, о том, что нужно минимально знать, такой набор английского для выживания, с которым уже вы можете изъясняться и переходить на английский в тех ситуациях, когда необходимо, а может быть, когда даже и не необходимо. Одним словом, чувствовать себя более или менее уверенно. Мы начнем с измеримых результатов, поскольку здесь все-таки в основном у меня инженеры, и вы умеете считать наверняка. Я вам здесь показываю количество часов, которые нужно, чтобы достигнуть каждого из уровней. Вот видите тут. От начинающего А1. Кстати, я думаю, вы знаете. Если вдруг не знаете, то вот по этой таблице можно с ней познакомиться. По этой международной шкале
европейской о различных уровнях владения языками. Она не только английского касается, мы даже владение русским по этой шкале можем измерить. Например, насколько я знаю, ЕГЭ по русскому на 100 баллов соответствует уровню B2. То есть вот школьники, если они пишут ЕГЭ близко к 100 баллам по русскому языку, этого значит, что у них B2 в родном языке, чтобы вы понимали. Ну, сейчас, я думаю, у нас у всех с вами русский где-то ближе к последнему, к C2, я думаю, поскольку мы все с высшим образованием, пусть даже кто-то с незаконченным закончит. А если говорить про английский, вот здесь часы, которые нужны именно для того, чтобы изучить английский до определенного уровня с нуля. То есть это означает, что чтобы достичь уровня А1, вообще не зная английского, нужно где-то в пределах 100 часов академических, по 45 минут я имею в виду. Чтобы достигнуть уровня А2, нужно, соответственно, уже в пределах 200 часов, опять же, с нуля, если человек начнет заниматься и так далее. То есть для того, чтобы дойти до уровня носителя, это вот C2, C2, нужно где-то, ну, я не скажу, что 1000, я думаю, что 1000 нужна для того, чтобы C1 достигнуть, где-то в пределах 1500 хороших таких качественных часов занятий. То есть, как видите, все достижимо, все измеримо, это не такое колоссальное количество времени. Просто оно должно быть в вашей жизни. Это для информации. Дальше, собственно, про язык. Фактически язык – это набор слов и набор правил, как эти слова соединяются. Ну, хотя в английском сейчас считается плюс-минус около миллиона слов, для достаточно комфортного, полноценного владения и общения на разные темы, на которые вам в целом может понадобиться общаться, нужно знать в пределах 10 тысяч слов. Но это в идеале. Я сейчас не говорю, что вы прям завтра должны эти 10 тысяч слов выучить, но в идеале это вот то, к чему сейчас уже можно начать стремиться, поставить себе такую цель. Человек, который качественно знает и помнит 10 тысяч слов, ему прям вообще комфортно. Себя чувствует прекрасно. Теперь по поводу правил, то есть слов и грамматики, структуры языка. Слова гораздо важнее, чем грамматика, поэтому, когда вы учите английский, надо в первую очередь, конечно, уделять внимание словам. Слова перевешивают все, потому что если вы не знаете, как назвать, например, пластырь, то там вам никакой пассив, никакой present perfect continuous не поможет, вас не спасет. Слова вообще выражают, ну, как вообще отойти от того, чтобы пытаться понимать слова через перевод. За всеми словами стоят какие-то идеи, какие-то ощущения, какие-то представления о мире вокруг нас, из которых, в общем-то, и складывается вся та жизнь, которую мы с вами проживаем, которую каждый проживает. Поэтому в идеале хорошо бы пытаться сразу соотносить эти ощущения со словом без перевода. Вот, допустим, если вы думаете о слове embarrassingly, которое у нас было вот в начале, в разминке, то хорошо бы, если бы вы сразу представляли, что embarrassingly – это вот как-то так вот. Не пытаясь сразу найти какой-то русский аналог, не переводя сразу на родной язык. То есть, чтобы вы могли напрямую формировать высказывание не только на русском, но и на английском. Это потребует от вас, конечно, каких-то волевых усилий в процессе учебы, но воздастся сторицей. Теперь про количество слов, которые нужно знать для каждого уровня. И, в общем, где-то начиная с уровня А2, люди уже могут изъясняться, ну, по крайней мере, на самые насущные темы. Ну, то есть, как минимум, они не пропадут, и мы можем за них быть спокойны. Совсем они там не будут брошены. Причем на это количество слов такое пассивное, то есть то количество слов, которые они понимают. Активное чуть меньше. Кстати, знаете разницу между активным словарным запасом и пассивным? Мне надо это объяснять, или я думаю, вы в курсе. Кто может сказать, что такое активный и пассивный словарный запас? Могу предположить. Давайте. Словарный запас – это
Пассивный, ты знаешь эти слова, но не используешь. Да, все так и есть, поэтому они так называются. То есть активный – это который вы можете вспомнить, когда вам надо высказаться. То есть вы быстро, у вас сформировалась какая-то идея, что вы хотите выразить в словах в голове. Вы быстренько нашли слова, подставили, озвучили, сказали, все, вас поняли, все отлично. А пассивные – это те, которые вы понимаете, но сами вот, вот так вот, вот как это называется, вот что это, вот было это слово, вот, ну вот эта вот штука. Ну, по-русски у нас тоже так бывает, вылетает из головы, но в английском это вот те слова особенно, которые вы редко используете, которые недавно выучили. Вы их понимаете, но сами не всегда можете строить речь. И наша задача выталкивать все время слова из пассивного запаса в активный. То есть это не значит, что вы их не помните, как вот люди расстраиваются. Ну как так, я вот учил там слова, я ничего не помню. Вот мне понадобилось это слово употребить, я не смог его вспомнить. Ничего криминального в этом нет. Это у всех так. У меня даже есть слова, ну в смысле не то, что я эталон. Ну то есть у тех, кто переводит, преподает, кто работает с языком, они не могут какие-то слова сходу вспомнить. И нам все время приходится себя тренировать, заставлять, чтобы слова продвигать из одного, скажем так, склада слов в другой. То есть выпихивать их в активный словарный запас. Потому что просто их выучить недостаточно, их надо еще активизировать. Об этом мы будем с вами говорить в следующем модуле чуть позже. Я сейчас больше про языковые средства с вами. Это, опять же, для того, чтобы вы понимали, что результат измерим, его можно посчитать в цифрах вполне. Вот. В целом, чтобы, так скажем, как я говорила, не пропасть, минимально нужно знать, нужно уметь использовать 600 слов где-то и понимать где-то от 1000 до 2. Вот тогда уже вы не пропадете точно. Можете быть спокойны. Как эти слова могут посчитаны быть, это мы обсудим сегодня чуть позже. Okay, now let's make a short English break. And as we did before, I suggest discussing a picture. So, can you tell me what we can see in this picture? So, who is in the picture? Where is this happening? What is going on? Any ideas? There's a wedding. We can mm-hmm. see. Looks like wedding. Yes, it's a wedding. Mm-hmm. I quite agree. So we can see the bride and the groom. I see bride and groom. Yes, and I see the construction. Mm-hmm. Yeah, we can see it's a building site. Stroika. It's building a building site. Site. Mm-hmm. And where is it all going on? So it's a building site, is it a village, is it a city, or where is it? It's a city. It's a city. Mm-hmm. Or buildings. It looks like it's an industrial city, yes? Why are they going to destroy the building site? Why are they maybe it is Komsomolsk on Amur. Maybe, yeah, it's maybe some young city in the north of our country. Maybe it's even Novosibirsk, because, you know, Novosibirsk relatively young city compared to our all cities in the other part of Russia. New Uringoy. Maybe, yes, quite possible. So all those construction works in Soviet times, quite possible. So, what season is it? Maybe autumn. Yeah, probably autumn or even summer, because if it's Novosibirsk, summer. They don't have very warm summer. I think it is spring. Oh, yeah, maybe spring, I quite agree. Maybe spring. We can say it isn't the winter. No, it's not winter, but by no means it's winter.
And where do you think they are going? Where do you think these two young people are going? No, see a new house, what? Не house, квартира, которую они как бы купили в новострое. They are going to their new flat, yes, to celebrate. Apartment. They are going to celebrate. Yes, they are going to their new apartment or new flat to celebrate the wedding. To have a party. Yes, they are going to have a wedding party. To have a party. Yes. Okay. So let's move on. Возвращаясь к нашим баранам. Про слова. Во-первых, если вы учите слова, и если вы их где-то находите, будь то учебники, будь то списки слов, будь то сериалы, все что угодно, есть смысл учить только слова какие-то полезные, потому что вот, допустим, вы, может быть, помните, у вас, возможно, было по-другому, но вот то, что я чаще наблюдала и что я ощущала на себе в детстве, чему учат, например, школьников в школе. Это чаще всего там, да даже вот если дети в детском саду учат английский, это какие-то зверюшки, какие-то фрукты, что-то такое, то есть такое ощущение, что они обсуждают только яблоки, кошек, собак и все. То есть, как часто на самом деле вот мы говорим про яблоки? Я вот практически про них не говорю, ну, если не считать корпорацию Apple. Мне это слово вообще очень редко пригождается, а его как-то так прям активно навязывали, я это помню. Поэтому берите те слова, которые вы действительно чувствуете, что от них будет толк. То, что-то такое там устаревшее, усложненные, какие-то редкие вещи, не надо сразу кидаться учить, но свое время. Старевшие, может быть, и не надо учить совсем. Вот, допустим, слово paperwork, это работа с документами, с бумагами. Я считаю, что оно и то более популярное, более нужное, чем слово apple, для взрослых людей, по крайней мере. Вот, это первый момент. Внедрите эти слова в речь, помогают словари словосочетаний. В частности, вот здесь у нас скриншот из Oxford Collocations Dictionary. Я на него давала ссылку в Телеграме и сегодня, и в понедельник, когда первая группа занималась. То есть, что это за словарь? Когда вы туда вводите слово, вот, например, meeting, у вас пример с meeting, потому что у нас сегодня там an online meeting, вы здесь видите все прилагательные, ну, может быть, не исчерпывающие все, но подавляющее большинство популярных прилагательных, которые традиционно в английском со словом meeting используются. Глаголы, которые используются со словом meeting, и даже примеры. И этот словарь бесплатно доступен онлайн. Я от него в полном восторге. Поэтому не учите слово просто так, учите его в окружении. Мы дальше еще обсудим, как это делать. То есть сразу, если вы выучили какое-то там существительное, сразу с каким глаголом, с каким прилагательным, каких сочетаний. Если вы выучили глагол, то опять же, с какими существительными, с какими наречиями. Как его вообще встроить в речь, как его куда, вот с чем, как жить с ним. А, вот примеры. Допустим, недавно мне ученица на занятии хотела рассказать, что ей приснился там страшный сон, приснился кошмар. И вот она даже вспомнила nightmare, но она не знала, как с ним построить фразу, что ей приснился nightmare. А мы обычно have a nightmare. So to have a nightmare – это вот когда вам снится такой какой-то сон. Боящий. So if you learn to have a nightmare, that will make your life much easier. То есть сразу фразы, не надо учить отдельно nightmare. Я просто как пример. Или, например, садись в машину. Если мы дословно переведем, у нас что получится? Sit in the car. То есть такое дикое, извращенное словосочетание, которое нам, конечно, не нужно. На самом деле сесть куда-то, вот в машину, там, в вертолет тоже, или еще в какое-то там транспортное средство, это будет to get in. И, соответственно, вылезти to get out. Это вот уже готовая фраза, которую и стоит учить в таком виде.
Или, например, если мы говорим, ну, человек говорит, я получаю второе образование, или там у меня есть образование высшее, допустим, там. Они вообще на Западе называют это словом degree, степень, потому что у них degree – это любое образование, это и бакалаврская степень, и степень специалиста нашего для них – это степень университетская, и магистра у них степень, ну и PhD, соответственно, аналог нашего кандидата наук, само собой. Поэтому просто можете сказать там I have a university degree или I'm now getting a second degree. Я получаю сейчас второе образование. И вот у вас уже выражение, которое делает вашу речь архипонятной. Такие вот комбинации слов – это своего рода шаблоны. Это такой код для носителей языка, который сразу понимает, о чем вы говорите. Потому что если кто-то начнет городить такую цепочку, что там, вот то я получаю сейчас какое-то высшее образование со словом education, то вам, конечно, мило поулыбаются в ответ, но, скорее всего, ничего не поймут. Ну, теперь как можно выращивать свой словарный запас, о чем мы сегодня говорим. Есть более естественный подход, но вот просто вам встречаются новые слова где-то там, если вы читаете какие-то ресурсы в интернете, может быть, вы новости читаете или там еще что-то, соцсети какие-то читаете на английском, прям брать и выписывать оттуда слова. Не просто читать там чей-то инстаграм, допустим, а прям вот так подходить академично. Либо это сериалы, субтитры, то есть что нашли, то посчитали полезным для себя, то и выписали. Ну и есть более такой механистичный, рациональный подход, есть, в общем-то, готовые списки слов. В этом тоже ничего плохого нет, главное их правильно использовать. Вот ресурс, который я очень рекомендую, тоже ссылку на него давала. Это списки слов для каждого уровня. То есть по предположению составителей, это тот набор слов, которым владеет человек, у которого А1, потом там набор слов для А2, для Б1 и так далее, там, вплоть до С2. И чем он прекрасен, этот ресурс? Во-первых, тут можно выбрать, ну, весь список слов и просто проанализировать, что вы не знаете, и, соответственно, выписать и начать учить то, что вам надо еще из этого списка доучить. И это будет словарь вполне по уровню, это не будут слишком сложные или слишком редкие слова, или там какие-то не такие, это будет вот как раз прямо то, что доктор прописал. Более того, здесь есть разделы, во-первых, British English, American English, их тоже можно учитывать, ну, по необходимости ситуации. Есть раздел topic, где можно выбрать по теме, там, еда, деньги, IT, компьютеры, одежда, все что угодно. Ну, там какой-то список основных тем есть. То есть можно выбрать, например, запас слов для, к примеру, B2 или B1 и выбрать какую-то конкретную тему, не все. И вот в рамках этой темы слова учить. Еще вариант списков. Расскажу забавную историю. Я иногда хожу на вебинары и различные мастер-классы коллег. Была на вебинаре не так давно, где преподаватель английского декларировал, что, знаете, вы у меня за 2 часа выучите 1000 слов. Вот я вам прямо обещаю, клянусь. Мне стало интересно, думаю, как же она тут выйдет из положения. Прям стало даже любопытно, что она предлагает. А предлагает она вот такой список слов, посмотрите на них внимательно, которые похожи на русские. И, в общем, как-то, ну, возникает у людей ощущение, что они вроде бы как их уже и знают. Хотя, конечно, они их не то, чтобы совсем знают, они произносятся по-другому, у них может чуть-чуть отличаться значение. Но понятно, что это уже слова не с нуля, и как-то их проще освоить. Я согласна тут с этим. И это, на самом деле, не так плохо, потому что в этом тоже есть польза, потому что вам действительно их будет в чем-то легче запомнить. Такие слова тоже можно взять и с ними их проработать. Таким образом, вы будете знать на несколько сотен слов уже больше, если вы действительно подойдете к ним. Такой способ тоже. Ну, понятно, что надо, может быть, где-то скептически относиться. Не все слова тут одинаково, кстати, популярные, не все слова, может быть, и нужны, но если их так сортировать, почему нет? Тоже. Еще в копилку речевых шаблонов, которых я так настаиваю, к которым я вас так призываю,
Вот здесь смотрите, то, что мы говорим по-русски, и то, что скажут в этом же случае носители языка. Какие у вас мнения, что скажете по этому поводу? Глядя на эти фразы. Ожидали такого, не ожидали? И вы знаете уже, может быть, встречали где-то эти фразы. Особенно последнюю, вторую, могли, кстати, встречать. То есть носители скажут по-другому, да? Вы имеете в виду? Ну, я не утверждаю, что они всегда будут говорить так, если они говорят «заканчиваем», но «let's call it a day» запросто. Вот они провели совещание, вот мы сегодня проведем занятие, я могу в конце сказать «окей, let's call it a day now». That's it. То есть я не буду говорить там «we are finishing now». Да, а для них это вот уже устойчивая фраза, которая обозначает именно это. У нас, кстати, в русском таких тоже много, но я просто русский не преподаю, поэтому у меня таких готовых примеров нет. Я на нем просто разговариваю. А у нас тоже масса таких сочетаний готовых, которые не кажутся очевидными тем, кто учит русский. И вот эти фразы, опять же, они служат для носителей своего рода кодом. То есть они, вот вы сказали, и они вас сразу поняли. Не надо мучиться, пытаться вас понять, как-то напрягаться. Все, вы поговорили на одном языке, у вас как, ну, своего рода это такое, можно сказать, языковой шифр. Вы друг друга поняли. Все. И дальше тоже в тему готовых речевых клонов. Это вот фраза, как вы думаете, что она означает? Ну, рисунок должен вам подсказать. It's pouring buckets. Наверное, льет как из ведра. Абсолютно, да. Блин, я это даже учила, помню. То есть, по-моему, it's raining cats and dogs? О, или нет? Екатерину вижу. Екатерина Николаевна, здрасте, зашла к нам. Yes, but it's not raining cats and dogs. Cats and dogs – это устаревшая фраза. Ну, ее можно встретить, но я вам не советую, mm-hmm. потому что могу рассказать, это очень довольно грустная фраза, это когда не было стоков в Англии, там кошечки, собачки, они как-то в силу сильных потопов после дождей, в общем, заканчивали свою жизнь таким образом. И поэтому это называлось raining cats and dogs, потому что потом неслись потоки воды с этими бедными зверюшками. Сейчас уже это выходит из обращения, это устаревшая идиома. Вот pouring buckets – прям то, что надо. Это вот то, что прям доктор прописал. Или вот и представьте, вы бы хотели сказать сильный дождь. Вот сильный дождь вы бы хотели сказать. И как бы вы сказали? Вот по-русски мы говорим, ой, такой дождь сильный сегодня. Я, наверное, не помню. Heavy rain. М? Heavy rain. Heavy rain, да. По-английски это тяжелый дождь. Но это почему вы так сказали? Вы уже знаете, что слово rain сочетается с прилагательным heavy. А не strong, например. То есть вы уже владеете словосочетанием. Это круто. Вот то же самое бывает про чай-кофе. Мы по-русски что? Мы чай и кофе мы пьем. Мы пьем. А по-английски что мы делаем с чаем, с кофе? Что знаете вообще? Просто надо вспомнить. Have a coffee. We have some tea. Have some coffee. Have some cocoa. Yes. Yes. Have a glass of water. Да, oh, мы используем saying to drink coffee, it's a mistake, yeah? No, it's, you know, I wouldn't say that it's a mistake. It just sounds very Russian, you know. It sounds Russian, it sounds not natural. So they will understand you, they will get what you mean, but it will sound like strange to them. Кстати, может быть, слышали, когда, если кто-то слышал, как вот говорят люди, которые выучили русский, но у них русский не родной. Вот это прям абсолютно тоже ощущение. Они как-то так стремноватенько говорят. Чудно для нас. Нам кажется, что как-то. Что-то не то. А все дело вот в этих вот готовых наборах слов, которые считываются просто как что-то понятное сразу по умолчанию. Идем дальше. Вот, к чему я вас подвожу. Это пример
работа с сериалом. У меня просто есть ученик, который смотрит этот сериал «Детство Шелдона». Он, кстати, для молодых людей может быть интересен. То есть такой, ну, девочкам тоже понравится, но он такой, как бы, вот в нем нет какого-то такого девочкового флера. Он такой интересный для всех. А что я здесь хотела продемонстрировать? Это фрагмент субтитров из сериала. Они, их, кстати, к любому сериалу вы можете найти субтитры, если вы погуглите со словом «скрипт». Ну, например, там «Ян Шелдон скрипт». Ну, как «скрипт» — это сценарий по-английски. А, там, допустим, «Billions скрипт». А, ну, в общем, любой... Вот просто берете название на английском и добавляете слово «скрипт». Вы найдете вообще без проблем все сценарии, то есть все текст всего, что говорится в сериале. Ну, фактически в субтитры в печатном виде. Это очень-очень удобно для изучения английского. Итак, детство Шелдона. Вот как можно работать. Пожалуйста, вам субтитры. И все, что здесь выделено жирным шрифтом, и все, что здесь подчеркнуто, мы берем себе в свой загашник. Забираем и заучиваем. Потому что это классные, аутентичные выражения. Break up with me. Some other time. Bother you again. Perfectly clear. Kind of. То есть вот они говорят, и прям, ну, из каждой фразы можно просто это все забирать в свою сокровищницу. Научиться. Ну, понятно, что все-таки это должно быть дозировано, потому что так можно набрать какое-то огромное количество и понять, что ты это быстро не выучишь, и как-то, опять же, огорчиться, разочароваться. Тоже дозируйте. Из каких-то таких не очень сложных сериалов можно таких выражений классных набрать. Вот. Это понятно, что я рассказала сериал, или есть вопросы какие-то? Some other time means, это значит... Как-нибудь другой раз. Потом. Может быть, как-нибудь другой раз, когда-нибудь потом, но не сегодня. Вот. То есть вы можете прям сами, вообще без преподавателя, он вам не нужен, потому что если это сериал аутентичный, то есть английский, британский, американский, ну или, может быть, даже, кстати, австралийский, почему нет? У нас также есть еще австралийский вариант английского языка. Берете сериал, который вам нравится, который вы чувствуете, что вы потянете, сможете смотреть, берете сценарий и вот так вот с ним сами работаете. Тем более, что там все в сериале озвучено, можно послушать, как это звучит. И вам вообще никто не нужен. Можно все самому все делать. Прекрасным образом. А можно еще и делать теневой повтор, но я вам об этом, опять же, расскажу позже, потому что про работу с сериалами мы будем говорить, ребят, попозже. Сейчас мы говорим просто про языковые явления. Вот, еще варианты слова. Вот видите, вот, допустим, слово traveler. Ну, и вы его наверняка знаете, ну, может быть, там кто-то не знает, путешественник. У вас, кстати, сегодня будет языковой клуб с Георгием Романовичем как раз про путешествия. Вот так вот можно учить комбинации со словом. То есть будет просто путешественник, а бывает там independent traveler, seasoned traveler, frequent traveler, там intrepid traveler и так далее. An armchair traveler, кстати, это тоже вот как у нас тут был an armchair critic. Это тот, кто не любит физически путешествовать, кто любит лежать на диване и смотреть на YouTube про путешествия, всякие там передачи. Или читать статьи в интернете про разные экзотические места в мире. Такое. То есть просто рисуйте, прям ручкой можно нарисовать. Так, конечно, не надо прям усложненно. Я просто вам не стала свой почерк показывать. Рисуйте слово, от него стрелочки и приписывайте. И, ну, опять же, можно не такое большое количество, можно 2-3 слова, но они у вас так запомнятся, по крайней мере, у многих из вас запомнятся лучше. Почему я говорю у многих? Потому что мы воспринимаем мир по-разному, мыслим по-разному, мы отличаемся друг от друга. И важно найти свой способ, как вам, когда вас, проще говоря, быстрее доходит. А потом мы тоже поговорим в методическом блоке позже. Сейчас это я предвосхищаю эту тему. Вот, если мы возьмем мои любимые англо-английские словари, там тоже очень много вот таких сочетаний. Это я продолжаю вас призывать не учить слова поодиночке, а учить их в каких-то комбинациях. Кто, кстати, пользовался, кто слышал, кто знает про англо-английские словари?
Скажите мне. Я буду знать, просто вам объяснять про то, что это такое, или можно вам это объяснить? Есть кембриджский словарь. То есть был такой опыт. Определение слова на английском. Да. Они похожи на наш русский словарь Ожегова. Но у нас тоже есть такие словари, русско-русские. Просто мы их называем толковые словари, а в других языках мы их называем, ну, в английском, в частности, англо-английские. То есть фактически это толковые словари английского языка, не переводные. Но там самые ценные, да, там есть объяснения, они тоже ценны. Особенно, ну, там можно понять, например, если мы смотрим в русско-английском аккуратный, то там хотя бы в толковом словаре будет понятно, аккуратный это в смысле чистюля или тот, кто все там делает до конца, кто очень такой педантичный, тщательный, это все-таки немного разные значения. Но что вот сейчас здесь ценно, на что я хочу обратить ваше внимание, это комбинация слов. Вот видите, здесь жирненьким курсивом выделено там a cup of coffee. Да, вы это знаете, но это знают не все, там начинающие могут этого не знать. Go for a coffee. То есть сходить выпить чашечку кофе, black coffee, take coffee with milk, или take your coffee white. И такое там каждому слову. Причем таких словарей несколько. Ну, их я там написала три самых таких распространенных, но на самом деле они все неплохи. Вот какой вам нравится, тем и пользуйтесь. Можно сразу двумя-три. Я лично всегда несколькими пользуюсь, но мне как бы по роду деятельности положено. Потому что какого-то одного плохого и одного хорошего такого, в общем, нет. Они просто немного отличаются, потому что, ну, тоже разные люди составляют. Так, вот еще, например, готовые шаблоны. Там. Thanks a million. Это огромное спасибо, большое спасибо. My pleasure. Ответ на, когда вас благодарят. Допустим, вам кто-то говорит thanks a million. Вы ему отвечаете my pleasure. То есть вы не просто там что-то такое там, ну, я не знаю, что вы могли ответить, а вы отвечаете четким фиксированным выражением my pleasure, которое характерно для английского языка, и, кстати, оно не переводится дословно на русский, потому что идея my pleasure означает, что это мне было приятно вам помочь, это я был рад вам быть полезен, то есть на самом деле вот вы меня благодарите, а я-то и сам рад был, my pleasure. Ну, по-русски мы в таких случаях просто говорим «пожалуйста» или там «не за что», или «вам спасибо», что-то такое. Вот «my pleasure» — это сразу, если вот звучит такой набор, такой шаблон, клише, то вы уже знаете, как отвечать. У вас уже готовое словосочетание, уже готовая фраза. Не просто отдельно там «pleasure», «my», вот это все. И «thanks a million» тоже. Огромное спасибо, «thanks a million». Шикарная фраза, вот советую вам прям заскринить. Идем дальше. Да, ну вот про растворимый кофе я тоже говорила. То есть, если вы учите кофе, то, ну, кофе-то вы уже, конечно, все знаете. Ну, допустим, там тоже instant coffee. По крайней мере, уже будете знать, что вот растворимый кофе для них это мгновенный кофе. И заметьте, представьте ситуацию наоборот. Вот представьте, если у вас кто-то спрашивает, а есть у тебя мгновенный кофе дома? Вы даже не поймете, что от вас хотят. А вот теперь вот представьте, если вы попытаетесь, наоборот, там какой-то, не знаю, там, solvable кофе попросить у где-то там, вот, не в России. Я думаю, что Например, натуральный кофе, это будет natural? Natural. Ну, coffee and beans, я думаю, coffee beans, наверное. Coffee beans? А, ну если вы имеете в виду просто такой вот... Нет. А я даже, вот, честно говоря, сейчас это не знаю. Но, наверное, он и так по умолчанию, если он продается где-то в кафе, ну, вряд ли вам будут... Его могут плохо сварить, но это будет вареный кофе. Я не думаю, что вам будут продавать как в столовой где-то растворимый. Они, скорее, наверное, предупредят, но мне так кажется, что это... кофе. А если нет, то это просто кофе. Ну, как бы, вот, то есть по умолчанию кофе это вот какой-то сваренный кофе из молотых зерен. Я так, по крайней мере, думаю. Из моего опыта. Так, идем дальше. Я вас что-то с кофе уже. О, моя любимая тема.
Значит, я вам говорила, что там можно списки, слова можно посчитать. Вот как их? Вот, собственно, с помощью приложений и ресурсов их и можно посчитать. Вот эти вот три вещи, которые вы видите, на самом деле, может быть, их больше уже. Просто мир развивается сейчас так стремительно, что я могу за чем-то и не уследить. Но вот эти вот три до недавнего времени были достаточно популярны. Это Quizlet. Я его вроде как уже называла, я на него ссылку давала в чате. Есть еще Memrise, есть Anki. Это ресурсы, куда можно сохранять свои слова в виде так называемых виртуальных карточек. То есть в целом раньше были такие бумажные карточки. Считалось, что это, ну, один из самых оптимальных способов запоминания слов, потому что, ну, в какой-то момент тетрадка, если слов все больше и больше, уже перестает все-таки эффективно работать. Одно дело там 15 слов, а другое дело там уже слов 40. Так вот, карточки, ну, это такое дело, они теряются, ты их выбрасываешь, они засаливаются, запачкиваются, мутся, ну, как-то что-то, куда-то они деваются. Я, как человек, прошедший эту историю, знаю судьбу этого всего. А эти вещи, эти приложения, это виртуальные карточки, чудесная вещь. Во-первых, если зарегистрироваться на этих ресурсах, то там есть и приложение, и веб-версия в браузере, и она показывает вам одно и то же. То есть, например, я, если я не хочу на телефоне сохранять слова, я могу их через браузер сохранить, а через телефон потом просто повторять, когда у меня есть лишнее время. Ну, там сижу я в очереди к врачу, или там я в пробке стою, или я в транспорте еду, достал телефон и как-то вот прогоняю эти слова постоянно, мониторю, подучиваю. Я лично пользователь Quizlet, меня он вообще всем устраивает, мне он очень нравится, но это не значит, что вы должны им пользоваться тоже, у вас должен быть выбор, как у взрослых людей, поэтому я вам показываю Memrise и Anki. Memrise, честно, вообще не пользовался, но знаю, что люди хвалят. Вот все, что могу сказать, попробуйте, вдруг вам понравится. А Anki чем принципиально отличается? Там есть функция интервального повторения, то есть само приложение, сама эта система предлагает вам повторить папки со словами через определенные временные интервалы. Если Quizlet абсолютно наплевать, как часто вы будете повторять, это как бы ваше дело, там нет, то Anki, оно само наводит на мысль, что, вот знаете, пришло время вот этот наборчик слов вам как-то прогнать заново. Но у меня Anki не прижился, потому что я не нашла для него удобного мобильного приложения. Я все-таки сейчас уже активный пользователь смартфона. Я как-то вот за ноутбуком все реже, вот только ради вас. А так-то я вообще как-то не очень. И, в общем, я как-то, у меня он не пошел. Но знаю, опять же, что многие его безумно любят, они променяют на Quizlet никогда. Поэтому одним из домашних заданий вам будет потестить сервисы и выбрать для себя, какой вам понравится. Вот, могу вам показать скриншоты из собственного Quizlet. На слово «очень» не смотрите, это на самом деле осень, я не стала исправлять печатку. Но это вот прям вот мои карточки, которые я периодически повторяю. Так что кто-то из сериалов, кто-то еще откуда-то. И вот там в мобильной версии, то есть тут сбоку, где вот столбик, это из мобильной версии скриншот, с другой стороны это десктопная версия. Там, видите, есть даже озвучка, то есть вы можете нажать и послушать. Как слово, так и фразу. И вот в эти сервисы, кстати, можно загружать прямо списками слова. Вот как я вам, помните, показывала два ресурса, что там можно списки слов готовые себе забрать. Вот их можно прямо вот сюда, прям залить, прям, допустим, на ноутбуке. И потом спокойно учить, и потом видеть, так, 1000 слов была, я... Вот ее, там, допустим, за какой-то промежуток времени выучил, я молодец. Можете с собой после этого. А можно спросить, это получается, я сама могу писать какие-либо выражения, там, словосочетания? Конечно. Это здорово. Сами. Готово, ничего нет. Они, это, ну, некоторые сравнивают это с Lingua Leo, но Lingua Leo дает, насколько я знаю, готовые. Может, я вот не пользовалась, там, по-моему, есть готовые, по-моему, там, ну, может быть, можно добавлять самому. В общем, там готовый набор. Это тоже неплохо, в свою очередь. То есть все хорошо для своих целей. Здесь вы свое пишете, ищете, сохраняете. То есть это полностью ваша ответственность. Что сохранили, то и учите.
Соответственно, надо еще и послушать можно. Послушать можно, да. Более того, видите, вот тут еще функции, где десктопная версия, там карточки, заучивание, письмо, правописание, тест, подбор. То есть там есть различные игры, ну, как вот, я не знаю, там, подбор карточек, то есть в такой в игровой форме можно их учить. Не просто вот прокручивать монотонно эти виртуальные карточки, а там подбирать слово и перевод, там дописывать, например, слово, там, четыре варианта его перевода, какой из них правильный и так далее. Ну, какие-то такие вот лингвистические игры. В Квизлете, по крайней мере, они точно есть. За Мемрайзинг не скажу, возможно, тоже что-то свои какие-то фишки. Поэтому вот прям от души рекомендую, настаиваю. Поставьте, посмотрите, изучите. Это ваше вложение в ваше будущее. Почему нам в университете и вообще нигде об этом не рассказывали? Раньше. Пришло время, но вам много чего еще не рассказывали про жизнь. Да. Я вот сделаю свой вклад скромный в это. Нет, хорошие вещи, реально. Попробуйте, правда, все, потому что мне будет на самом деле обидно, если вы проигнорируете, потом будете жалеть. Я вам точно говорю. Но там уже наступит виртуальная реальность, вы уже много чего упустите, отстанете от жизни. Вот как, знаете, сейчас уже Facebook-то в мету превратился, все. Пройдет несколько лет, да, все будут уже в VR-очках сидеть где-то в виртуальной реальности, а вы даже квизит не освоите. Что это такое? А представляете, там же можно будет вообще общаться с людьми из других стран, даже летать никуда не надо. Будете виртуально общаться там с людьми, а английского нет. Надо учить. Надо срочно учить. Так, идем дальше. Вот, еще, может быть, интересненькое вам расскажу тоже про слова. Это, то есть, смотрите, есть два подхода, такой более какой-то рациональный и более эмоциональный к запоминанию слов. Я, например, человек достаточно рассудочный в этом плане. Мне дадут список слов, я буду учить список слов. Вот я, например, если перевожу там что-то нефтегазовое, то я прям вот эти списки слов по нефтегазу я прям могу учить. И если мне более или менее понятно, что значит русское слово, хотя я не инженер, но я как-то стараюсь там почитать, погуглить, я запомню перевод как-то рано или поздно. В общем, меня это не смущает, но это дело для меня привычное. Но есть люди, которые просто не могут брать и учить какие-то бешеные списки. Вот не могут они. Их это угнетает, у них другой склад ума. Им нужны эмоции, им нужна визуализация, им нужно что-то яркое. И опять же, здесь есть что предложить интернету вам. В частности, вот эти ресурсы, это YouTube старый добрый, или чуть более удобные в этом плане сайты Youglish и GetYarn. Вот их скриншоты здесь можно увидеть. Я тоже настаиваю, чтобы их попробовали, это тоже часть домашнего задания. Сайты, которые озвучивают слова. Ну, вот, допустим, опять же, вы там, не знаю, выучили фразу тоже там I'm chair critic или I'm chair traveler. Вы хотите посмотреть, как они в речи звучат, вот прям послушать. И вам найдут там отрывки из каких-то интервью, документальных фильмов, каких-то роликов на YouTube, художественных фильмов, особенно на Get Yarn, вот который внизу, там прям будут из киношек какие-то. Здесь вот я для примера искала слово Apple, про которое мы ранее говорили, что оно, может быть, детям и не нужно в школе так рано. И на всех вот этих видео там можно послушать, как люди произносят Apple. Я понятно объяснила, или вы не поняли, зачем эти сайты нужны? Дайте мне какую-то... Понятно. Понятно. Аналогичный сайт, который показывает слова, которые забивает из фильмов или сериалов. Playphrase называется. О, слушайте, а пришлите в чат, пожалуйста, мне интересно, я тоже его смотрю, ладно? Ссылочку в чат кинете в Телеграме. Общую группу или... Да, прям в общую группу, пусть всем как бы будет полезно, я считаю. А можно... будет у вас потом спросить, или сейчас вот какой-нибудь учебник из нефтегаза переработки в открытом доступе, или, я не знаю, вот прям хороший, чтобы был учебник. Знаете, такое что-нибудь?
Но есть разные учебники. Давайте вы мне как-то это... Можете напишите, написать в личку, да, потому что здесь мне надо задать ряд вопросов. Что, как, зачем. Они разные, есть для разных целей. Чтобы мне вам помочь, мне надо понимать, какая цель. Ладно, напишите мне. Хорошо. Хорошо, я вам потом напишу. Общение мне писать. Все, я буду ждать. Хорошо. Так, вот это вот обязательно надо будет попробовать. Значит, идем дальше. Вот, собственно, словари. Ну, это понятно, что это обложка бумажных словарей онлайн, они просто, ну, как сайты. Вот эти вот я прям очень люблю. Собственно, еще раз слайд, как там выглядит. Выглядит слова. Вот. И еще полезная вещь для поиска словосочетаний – это корпуса текстов. Скажите мне, пожалуйста, слышал ли кто-нибудь про такую штуку – корпус текстов? Корпус. Я не слышала. Смотрите, видите, там написано British National Corpus. Сейчас расскажу. Это вещь вообще лингвистическая, то есть ее используют филологи, лингвисты, но она вам тоже не помешает. Я ссылочку на корпус тоже присылала в Telegram сегодня перед занятием, поэтому можете потом спокойно удовлетворить свое любопытство и использовать ее. Есть не только британский корпус, есть и американский. Вообще есть разные корпуса. Что такое корпус? Корпус – это собрание, так скажем, проверенных, надежных текстов, соответствующих какой-то цели. Но в данном случае британский национальный корпус, он соответствует цели изучения, уточнения знаний по английскому языку. И с этой целью он справляется. То есть вот если зайти на этот ресурс, зарегистрировать, ну там можно и не зарегистрированному искать, но, по-моему, там всего один или два раза ты ищешь, потом он тебе заставляет зарегистрироваться. В общем, можно бесплатно зарегистрироваться. И, смотрите, искать слово во всех текстах, которые там есть. Ну, допустим, вы хотите посмотреть, с чем сочетается то же самое слово traveler, путешественник. Или даже вы хотите, например, поискать какие-то грамматические структуры. Ну, например, вы ищете, как используется модальный глагол там might. Вы вот в эту строку видите вот такой белый прямоугольник find matching strings и впечатываете все, что вы хотите поискать, и нажимаете, и он вам ищет. И находит среди текстов, которые он содержит. А тексты, как я сказала, проверенные, качественные, надежные. И он там выдает, в каком контексте встречается это слово. Тут тоже можно брать всякие фразы, выражения, смотреть, как слово вообще используют. Потому что вообще было у вас такое, что вот вы слово знаете, а как использовать не знаете? Вот куда его вот в речь, как с ним обойтись, куда его? Или не задумывались над этим пока? Ну, значит, время еще придет. Вот я вам серьезно говорю, это вещь очень такая хорошая, надежная. И если даже будете составлять какие-то тексты, ну, не знаю, там, письма писать, иногда нужно прям провести целый такой какой-то research, исследование, чтобы понять, как аутентично использовать. Вот из последнего по работе могу сказать, что, например, писался текст про университет. По-русски мы как говорим, что ВУЗ ведет подготовку по определенным там направлениям. Такое-то, такое-то. Готовит специалистов в таких-то областях. И, в общем, мы поняли, что как-то в англоязычном пространстве таких фраз вообще нет. Там нет такого понимания, что какую-то там подготовку какой-то university там ведет. У них совсем другое. И вот путем таких вот ресурсов, в том числе, ну и анализа сайтов вузов, в общем, довольно быстро пришли к идее того, что у них университеты предлагают какое-то образование. So the university offers degrees, то есть предлагает какие-то степени, которые абитуриенты, как клиенты, либо выбирают, либо нет. И ни один словарь вам такого не даст. Словарь будет просто вот дословно вам переводить, и в итоге у вас получится русский и английский. А вот эти все вещи, они вам позволят приблизиться к аутентичному. Ну и, кстати, не только английскому, эти корпуса-то для других языков тоже есть.
То есть я просто рассказываю про тот язык, который я знаю, ну и плюс, конечно, для английского ресурсов чуть-чуть побольше, потому что язык очень популярный. Для французского, например, их будет чуть поменьше, но это не значит, что их нет. Они там тоже, например, я как. Так, ну и последнее, что я хотела сказать сегодня, поскольку, в общем, наше занятие неумолимо приближается к финалу, то, что еще один веселый прием учить слова – это картинки и мемы. Вот есть такая статья, недавно ее читала Кэтрин Стронг-Хансен. Она прям писала, что комиксы очень здорово помогают запоминать слова и фразы. Поэтому не брезгуйте мемами англоязычными, они могут тоже, в общем, для вас быть полезны. И, подводя итог сегодняшнему занятию, на всякий случай проверю. Ну да, вот эта статья. Просто всякие картиночки для иллюстрации. А, нет, вот, еще хотела с вами тут же пообсуждать. Okay, so let's discuss this picture. It's a very lovely picture. So who would like to describe it? I can start. Yeah, try. So this picture. What do we see in the picture? See two children drawing the wallpaper. Yeah, they are doing a very criminal thing. They are drawing on the wallpaper. I agree. So, what's the age of children? Do you think? How old are the children? So the child which stands on the right side slightly older than the other one, and maybe 5 years old. Mm-hmm. The young one is just 3 years. Yeah. Who do you think was the initiator of this activity? Who initiated this drawing? The young one. So so what do you think will be in the future when their parents come home? What will happen in the evening? Most MMA angriest one will be their mother. Uh-huh. Mother probably here will make fun of it. Yeah, two future street artists. Absolutely, absolutely, yes. Only if they are not very severely punished by their parents, if their parents will understand their talent and maybe, yeah, be more democratic, this might be future two future street artists. Absolutely. So I quite agree. Okay. Anything else you'd like to add to this picture, maybe? Закруглимся. Вот это все, что вы сейчас видите, это мы через неделю. Это вот, значит, домашнее задание, но прежде чем мы его обсудим, может быть, у вас есть какие-то вопросы. Потому что, смотрите, я вам сегодня все это рассказывала в такой теоретической форме, чтобы вам стало понятнее, что вообще мы делаем в плане английского, для чего, какая цель, чего можно достичь в краткосрочной перспективе, то есть чтобы это было... А такое не плавание вслепую, а с какими-то уже с постановкой целей, со смысленными результатами. Поэтому есть ли какие-то вопросы, может быть, ко мне по итогам сегодняшнего занятия? Are we going to finish? Yes. We are going to... Можно спросить, а вот здесь три специальных вопроса в комментариях по посту в Инстаграм. Получается, нужно в Инстаграме подписаться. Вот который у нас есть инстаграм курса, я его продублирую сейчас в чате, у нас там есть. Я сделаю пост, его пока нет, но пост будет. Я потому что все равно думаю, что вы сегодня, наверное, вряд ли будете прям писать эти вопросы, но максимум завтра. Я так оптимистично думаю. Да, Денис, я вижу у вас комментарии по поводу masterpiece on wallpaper. Тоже, да, согласна. По домашнему заданию, да. Значит, три вопроса специальных или общих.
Специальное – это которое с вопросительным словом, а общее – это которое предполагает вопрос «да» или «нет». Я просто сделаю, я думаю, что очень просто, я сделаю пост в аккаунте курса, у нас есть аккаунт курса в Instagram со своей фотографией, и вы в комментариях мне можете писать вопросы. И хотите в рамках разумного и приличного. Вот и все. Так это будет выглядеть. Ну, если непонятно, вы можете мне еще в чате спросить, я там прокомментирую, что я хочу. То есть еще раз, я сделаю пост в Инстаграме курса, он называется lang.brewer, и вы можете, ну, со своих даже аккаунтов прокомментировать и задать вопросы мне. Второй пункт. Я вам рассказала про ресурсы для запоминания слов. Пожалуйста, сделайте в каждом из них, зарегистрируйтесь и сделайте какой-то минимальный набор виртуальных карточек. Ну, наверняка у вас найдется с чем сделать, потому что вы все английским занимаетесь. Мы сегодня это в начале занятия обсуждали. То есть попробуйте поучить слова через эти ресурсы. Задействуйте все три. И я бы хотела услышать, какой больше вам понравился через неделю, то есть на каком вы остановитесь в итоге для себя. Потому что был опыт, у меня учащиеся пытались использовать таблицы в Excel, Google таблицы, что-то такое, в итоге все равно все уходили на эти ресурсы, понимали, что да, вот все-таки это удобнее. Поэтому не теряйте время, пробуйте сразу на них. И как продолжение, поищите произношение слов, которые вы внесете в Quizlet, в Anki и в Memrise, на вот этих вот сайтах Youglish и Get Yarn. Я понятно объяснила домашнее задание? Есть какие-то вопросы по поводу того, понятно, что я... Нет. И смотрите, набор карточек, он может быть одинаковый. То есть вы можете одни и те же слова засунуть и в Quizlet, и в Anki, и в Memrise. Ну, допустим, у вас есть какие-то там, я не знаю, 8-10 слов, которые вы вот недавно как-то поняли, что плохо знаете, надо бы их получить, или новые слова. Одни и те же сохраните там, просто посмотрите, где вам удобнее, где вам понятнее, где вам больше нравится со словами работать. По разным причинам. Может, вам здесь приложение там более удобным, а здесь там как-то визуализация более там наглядная, я не знаю. Вот протестируйте и выберите, где вам нравится больше. Потому что я знаю и фанатов Memrise, и фанатов Anki. Ну, Quizlet как-то фанатов больше, но я, честно говоря, думаю, что это отчасти потому, что его рекламируют. Он как-то популяризируется очень учителями английского в том числе. Но, опять же, не хочу вам навязывать, у других двух есть тоже свои какие-то плюсы. И поискать эти слова, соответственно, на Youglish и Get Yarn, и скажите, запоминается ли у вас лучше после того, как вы задействуете эти ресурсы, то есть есть какой-то ли от них эффект. Ну и, пожалуй, что мы сегодня сделали все, что хотели, все, что могли. Мне лично занятие понравилось. Как вам, скажите, было ли вам интересно? Узнали ли вы что-то новое или, в принципе, вам все это было известно? Какие у вас впечатления? Thanks a million. Thanks a million. Yes, of course. My pleasure, guys. Pleasure. Так. Спасибо большое. Да. Я рада, мне прям так приятно, спасибо. Вот, про кота в чате не удивляйтесь, я просто не знала, дойдем мы до грамматики или нет. Это значит будет в следующий раз. То есть кот, да, визуализирует одно из грамматических времен, мы через неделю, наверное, к коту вернемся, а может быть другую картинку еще найдем. Но он действительно символизирует present continuous, то есть в моменте, кот на фотографии, он в моменте. И сейчас я вас прошу не отключаться, потому что там Георгий Романович уже должен быть где-то тут с нами разговорным клубом. Да, я уже здесь. Всем здравствуйте. Передаю вас Георгию Романовичу, ребят. Всем спасибо. До новых встреч.